Логарифмиков позвала нас в гости кошка. Сядьте, пожалуйста, все на пол. Подтяните ножки и согните ручки. Готовы? Поехали. Позвала нас в гости кошка. И пошли мы по дорожке. Топ-топ, прыг-прыг, чики-брики, чики-брик. Видим дерево высокое, видим озеро глубокое. Наклонитесь пониже. Птички песенки поют, птички зернышки клюют. Тут клюют и тут клюют. Никому их не дают. Это дом, а в нем окошко. Нас встречает кот и кошка. Мы немножко посидим, а потом домой мы побежим.